Так, пробег у нас 101 705 километров. Двигатель не прогретый. Сейчас покажу, на каком уровне масла. Не выходит туда. Получится. Чуть выше середины. Ну, вот такого цвета. Ну, погнали. Заводим на холодную. Странный свист. Все, ушел. Свист — это что-то новое. Пока почти не стучит. Вот начинает. Звук почти пропал. Всего 2 минуты прошло. Иногда появляется. И что делать? Стука почти нет. Где-то вдалеке слышно там, тихонечко так постукивает. Есть такое ощущение, что как будто тяжело ему крутить. Какой-то напряг. В общем так. Обстоят дела пока. Едем дальше. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.